Это случилось в небольшом частном доме, когда мне было всего лет 10. Так вот, дело было так. Я легла в кровать, как обычно, своими детскими мечтами. Да где-то в облаках я вдруг услышала отчетливый стук стены рядом с кроватью. Та стена была уличной. Я испугалась. Кто? Ночью. Затаившись под одеялом, я не дышала. Вновь услышала я. Дрожав и покрывшись холодным потом, я решила позвать родителей, но неведомая сила не позволила мне и пискнуть. Дрожь пошла по всему телу, меня охватил ужас. Снова. Я хотела завопить, но кроме шипения ничего не получилось. Так, скованный страхом, почти не дыша, я провела всю ночь. Утром рассказала эту историю родителям. Сказали, что я фантазерша. Я смотрела стену, но ничего не увидела, и рядом тоже ничего. Вечером, уложив меня в кровать, родители куда-то ушли, сказав, что будут поздно. Прошлая ночь не давала мне уснуть. Я ждала повторения, но ничего не было. Я медленно стала погружаться в сон. Я открыла глаза, прислушалась. Глухо доносилось от стены. «Включить свет!» — донеслось у меня в голове. Страх не давал подняться с кровати. За окном светила яркая луна, и свет попадал в комнату. Так в страхе прошла еще одна ночь. Мне, как всегда, никто не поверил. Вот я снова в кровати. Тишина. Жутко хочется спать. Я уснула. Проснулась ночью от того, что на мне кто-то сидит. Открыв глаза, никого нет. Ужас охватил меня. Я хотела крикнуть, но не могла. Пыталась вскочить, но сильнее прижала к кровати. Сердце бешено заколотилось в груди. Холодный пот покрыл тело. Так продолжалось пару минут. Очнулась только утром. Мне так никто не поверил, да и все прекратилось.